Добрый день! Мы начинаем проект, посвященный 80-летию Высоцкого «Свежий ветер». Баллада, монолог Высоцкого. Я у пропасти замер, с Богом я говорю, а глаза кинокамер уловили зарю. Отвечаю матерым, закаленным в миру. Я родился актером, и актером умру. Мы играем с рождения, мы играем смеясь, и еще откровенней продолжаем рассказ. Мы рассказом о мире, о себе, о судьбе, горизонты расширя, пропадаем в гульбе, но игрою влекомые до конца мы идем, заменяя хоромы рядовым шалашом. Да, признание это мука и благодать, продолжение сюжета непременно сыграть. Я у пропасти замер, с Богом я говорю, а глаза кинокамер уловили зарю.